Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. Сьогодні говоримо про те, як можна допомогти пораненим зі сходу. У другій частині нашої програми будемо робити прикраси для інтер'єру. Тож залишайтеся з нами дуже багато цікавого попереду. У нас у гостях клінічний психолог Олена Подолян та волонтер Наталія Макуха. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, от перше таке питання: ви волонтер, так? Ви як їм стали? Це таке ваше рішення за покликанням долі, як я розумію? Душі? Так, розкажіть, мабуть, у кожного з нас сьогодні відбувається... момент осознания себя в том изменившемся мире, который наступил в последние месяцы, особенности, когда начались военные действия. И в этой связи каждый пытается найти свое место. Могу ли я сделать здесь, в Днепропетровске, что-то с пользой для, для всех, для Украины и для конкретных людей. Какая я... я помога сейчас я... потребна пораненным? Если называть вещи именем помощь, конкретная помощь, э, то в большей степени это помощь э, медицинская в полной мере им оказывается э, в тех больницах, где они находятся, в военном госпитале, где они находятся. То есть там, с моей точки зрения, оказывается полностью военная помощь, э, медицинская помощь, э, та, которая требуется. Э, не хватает, как всегда, э, периодичных материалов, то есть э, хорошо было бы помощь э, в перевязочных материалах, э, стерильных бинтах, стерильных повязках это нужно всегда. Э, что касается э, еды, ухода, чистых, это на сегодняшний день они всем обеспечены полностью. Спасибо всем, кто принес, кто помог, кто продолжает звонить, обращаться, приносить, несмотря на то, что уже. э есть объявление о том, что всего достаточно. Поэтому вот, если есть желание помочь чем-то конкретным и предметным, то это э перевязочные средства, стерильные перевязочные средства. Все те ещё завжди потрібні, так, а, окрім медичної допомоги, потрібна ще психологічна. Так, Олена, скажіть, який зараз стан поранених, саме психологічний? Ну, буває по-разному. Да, в кожному конкретному випадку це окрема історія. Uh, у нас есть регулярные войска, у нас есть люди мобилизованные, которые служили очень давно в армии, да, и сейчас они призваны к военной службе в связи с ситуацией в стране. Uh, поэтому ну, можете себе представить, да, то есть, если человек был дома, uh, много лет работал, uh, жил в обычном гражданском обществе, да, сейчас он вынужден служить, и тем более если он травмируется, да, если он поранен, что его ситуация, его э, самоощущение будет отличаться от того, какое есть у опытного солдата. Вот. Поэтому, поэтому ситуации бывают разные. Э, я могу сказать, что из того, что я могу говорить вслух, да, э, что позволяет мне говорить моя профессия, учитывая, что я сталкиваюсь часто с людьми ранеными, да, и там другими людьми, требующими там, психологической помощи сегодня, э, я могу сказать, что очень активны люди. Очень э, люди сопереживающие, помогающие, э, люди пытаются найти информацию, куда идти, что делать, да, как, э, как эту помощь оказать. Если они не понимают, к кому можно обратиться, то э, ну, вплоть до того, что очень многие горожане готовят еду, собирают необходимые вещи с их точки зрения, да, и несут в больницу. То есть люди люди отзывчивые очень. А что до стану людей, как вы их налаштовываете? І як потрібно вести себе з цими людьми? До них приїжджають родичі, дружини. Як потрібно себе вести, щоб не нашкодити їм? Ну, в таких обстетерствах людям важливо розуміти, пережившим трагедію, да, або отримавшим серйозну травму, або бачившим смерті близьких, там свої товариші, сослуживці, да і просто, в общем-то, смерті. А їм важливо, щоб хтось був рядом. Тобто, да, щоб эти хто-то були живими, співпереживаючими, естественными, но но не очень навязчивыми, я бы сказала, даже с помощью. То есть эта функция может быть не только психолога, а также так. волонтеров, так вы также без находитесь? Безусловно, да? потому что в том, что касается приезжают жены, приезжают матери, и к сожалению. Один момент, которого нам не хватает, хотелось бы обратиться к людям, у которых есть такая возможность, это их расселение на какое-то время, на 2-3 дня, на неделю. Потому что на сегодняшний день, в связи с поступлением э, беженцев, э, гостиницы заполнены, и мы расселяем э, на частных квартирах, кто может э, предоставить комнату, э, кто может предоставить квартиру. Вот в этом отношении можно было бы помочь. Что касается... Приезжают, что касается приезда непосредственно родственники, приезжают не только близкие родственники, приезжают друзья. Друзьям, ну вот, они обычно приезжают на день, на два, то есть у них обычно не требуется расселение. Тобто -то не надобно, чтобы поддерживать пораненных. Олена, чи можна пускати до пораненого усіх? Чи можливо йому потрібен якийсь період, щоб якось відійти від тієї трагедії, яку він, яку він бачив? Так? Ну, здесь ситуація, конечно, неоднозначна. Естественно, если мы говорим пускать всех или не всіх, да, то всіх пускать нельзя, это больница, да? это больничная палата, тим более человек может быть в тяжелом состоянии. Есть правила посещения. пациентов. Да? Если мы говорим о совершеннолетнем пациенте, который находится в том состоянии, когда отдает себе отчет да, происходящее, тогда человек сам способен выбирать, понимать, если он не в состоянии шока, да, не в состоянии оглушения, если эмоционально он более-менее справляется, тогда он сам способен принимать э, решение, кого он хочет видеть. Если же мы говорим о несовершеннолетних пациентах, э, с которых, э, с которыми рядом нет родителей по тем или иным причинам, да? Тогда, конечно же, если, если ребенок находится в больнице, обязательно э, больница берет на себя ответственность за то, что он там находится. В частности, заведующий отделением лечащий врач. Да, э, никакие данные не должны разглашаться персональные, об этом могут знать только родители. Если э, рядом работают волонтеры, они точно так же подчиняются закону о неразглашении персональных данных. И э, я вам скажу больше, что волонтер, работающий в больнице, не имеет права доступа к истории болезни, к документам. Да, он может просто помогать, быть рядом. Вот, это очень важно понимать. Я почему так перечисляю сейчас все категории, да, чтобы было понятно, что э, вот чем отличается эта волонтерская, допустим, допустим помощь, да, от, где, где пролегает вот эта граница ответственности. Да. то есть волонтер это просто человек, который рядом. Да. то есть это может быть гражданский волонтер, да, который поддерживает, приносит что-то, ну, даже помыться помогает. Да, потому что иногда сейчас таким наплывом больных может не хватать персонала. Психолог это человек, который сопровождает психологически и человека, и окружения. Это очень важно. Да? В частности, возвращает к реальности вот к таким вопросам. Да? Где пролегает ответственность, кому входить нельзя, кому входить можно. Это очень важно. Потому что, когда с нами случается трагедия, или мы становимся очевидцем трагедии, бывает очень тяжело удержать э, понимание обычных, нормальных вещей. Да? Мы вдруг как-то перестаем понимать, как, как нужно правильно действовать. Вот так, так иногда случается. Що неповнолітніх. У всіх на слуху історія 14-річного 14 юнака в інтернеті всі мабуть прочитали, що ця дитина залишилася без родичів, на щастя мати жива. так. І розкажіть про цю історію. Що зараз з цим юнаком і як допомагали люди? Люди вони були дуже активні. На даний момент я коментувати не можу, тому що мама знаходиться не рядом з мальчиком. Да? И э, этот мальчик, о котором вы сказали, он находится в больнице, ну, естественно, э, там персонал, заведующий или врач делают все необходимое, да, все нужное. Э, и как только приедет мама, то она сможет комментировать эту ситуацию. Да. Э, в этой ситуации я являюсь психологом. И э, что-либо рассказывать об этом я не могу тем более. Вот, я думаю, что если э, мама захочет дать интервью, да. И если ребенок захочет дать интервью, или они вместе захотят его дать, да, то тогда, наверное, можно будет им задать вопросы. Вот. И здесь есть, я бы хотела ну, не, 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 немного уйти от вашего вопроса, да, и сказать важный такой посыл в общество, что в первую очередь журналистам, что ну, привлечение такого большого внимания к конкретной истории, это всегда палка о двух концах. С одной стороны, это дает возможность людям понять, где нужна помощь, да? и направить туда силы. Это замечательно. Но с другой стороны, я точно знаю, что в больнице, где лежит мальчик, он не один ребенок из зоны АТО. другие да, о других детях просто не знают. Это раз. Второй момент, такое чрезмерное внимание, желание людей помочь, да, ну, может травмировать, потому что люди тревожатся, они приходят, они хотят знать, что произошло, они задают вопросы, и им кажется, что они задают их деликатно, да, но сам факт того, что так много людей хочет знать, что произошло в тот момент, когда погибли близкие, да, он очень болезненный. И представьте себе, ребенок находится не дома, вокруг только чужие люди, произошла страшная трагедия, с которой нужно справиться, и постоянные посетители, которых ты не знаешь, да, они на тебя смотрят, чего-то от тебя хотят. Ну, это, это требует всех ресурсов психики, а у психики нет ресурсов, ей надо справляться с трагедией, которая произошла. Да, это, это очень серьезно. Вот, поэтому мне бы хотелось э, передать всем нашим жителям, да, горожанам, что э, я вас очень прошу, э, нужно искать информацию в интернете, вот как мне кажется, в интернете, да, куда можно нести помощь, кому можно ее предлагать. Нужно искать гражданских волонтеров, нужно искать группы Фейсбук. Э, вот можно искать группы э обычных людей, да, или от структуры штаба, да, или я не знаю от каких-то общественных организаций, которые собирают продукты, которые собирают деньги, которые собирают лекарства, которые вывешивают объявления. Делайте это централизованно, это очень важно. Ваша помощь всегда придет по назначению. Вот. Я, может быть, не знаю не обо всех активностях, да, ну, которые, которые есть, и более того, я вам скажу. Перчальная ситуация состоит в том, что никто из нас не знает про все активности. Нам надо всем собираться и обмениваться информацией. Это очень важно. Как я вижу, делать это хорошо Facebook. Вот, ну, Мне промер... тоже то, это кажется, потому не что я тоже использую именно эту страничку, и мои друзья ее пользуются. И, кстати, к нам подключились украинцы в Италии, которые организовали Евробайдан. И, Италия, Украина еще в период Майдана. Вот, они спрашивают вопросы относительно детей, с тем, чтобы э, в последующем выздоров на выздоровление пригласить их с мамами в Италию, для того, чтобы они могли тоже каким-то образом переключиться от того, что произошло. Вот. Да, я думаю, что Facebook э, одна из э, Є способи, 11 способів об'єднуватися. От Олег волонтер, ви стикалися з проблемами саме дитячими. Адже психолог не завжди працює з дітьми і не з кожним пораненим працює психолог. От як волонтер, яку ви допомогу вже надали? Е, непосредственно ми не сталкиваемся з дітьми, потому що це окрема совершенно тема і дійсно Лена сказала правильно. мы в большей степени шефствуем над взрослыми. Вот. И там просто нужна какая-то элементарная человеческая чуткость и понимание, когда человек готов отвечать, готов с тобой общаться, или когда у него нет такого желания. В особенности первое время, когда раненые поступают в шоковом состоянии, не обязательно шоковое состояние вы видите непосредственно, то есть вы не, не понимаете того, что, он, что происходит. Но человек, если он не хочет общаться, если он говорит, что там просто, просто немногословен лучше оставить его в покое. Со временем вы приходите, вы элементарные вещи делаете, да, и вот это происходит у нас на глазах, когда человек сначала ты наблюдаешь, он практически беспомощен, как ребенок, потом он постепенно включается в повседневную жизнь, в то, что происходит, потом он начинает уже осознавать, что ему делают, какие манипуляции с ним производят, массажи там или еще что-то такое. А потом он в какой-то момент, ты видишь, он начинает даже интересоваться политикой. О, вот это уже момент, когда человек включился уже на осознанном уровне, он переходит от уровня собственного здоровья к тому, что происходит вне госпиталя, вне его палаты, где он находится. Какой час потребна дать для люди, не турбувато ее, чтобы видеть ты? Это индивидуально, да, конечно. Так? Это индивидуально, и вообще в идеале, конечно, было бы замечательно обучать людей первой психической помощи, от гражданских волонтеров, потому что таким человеком не обязательно должен быть психолог, который оказывает первую психическую помощь. Вот, Но ситуация у нас такая, что времени у нас нет, и нам приходится полагаться на свой жизненный опыт, я имею в виду нам, и когда я говорю о себе с позиции гражданина, да, я понимаю, что другие люди как граждане идут и помогают. Да. Вот. Но нужно, нужно обязательно быть в общем пространстве, понимая, какие проблемы были, какие ошибки были допущены и какой опыт получен. І тоді ми будемо ефективні. Тобто я призиваю ще раз всіх все-таки Facebook, щоб да, ми могли друг другу передавати і розуміти, яка ситуація є зараз і де в нас найбільша є. Так, Олена, зараз нас дивляться люди, які можливо також хочуть допомогти. От скажіть, якісь корисні поради, як себе поводити з такими людьми. Можливо, в когось родичі зараз задіяні також так, і воюють на сході. Як потрібно себе вести, якісь такі поради психологічні?

То есть иногда очень тяжело выдерживать тишину, особенно. Особенно, от, я особенно от близкого человека. Иногда очень тяжело, нам тревожно внутри, и мы хотим навести справки. Да? Или мы хотим прокомментировать, когда нам что-то говорят, или мы хотим уточнить, или проинтерпретировать, да, ну, то есть нам рассказывают какую-то историю. В этой ситуации всегда нужно быть просто активно слушающим, поддерживающим, принимающим. Да. Не давать комментарии? Давать их, если у нас спрашивают, да? если, если хотят наши наш комментарий. Первое, что нужно человеку, который вернулся из зоны боевых действий или пережил серьезную травму, это просто поддержка, чтобы мы выдержали э, те его почти невыносимые чувства. Да? Э, то есть он должен справиться, и мы должны ему просто в этом помочь, обрести снова взрослость собственную. Если нас спрашивают о чем-то да, о новостях, о том как мы смотрим на вещи, мы должны всегда отвечать правду. Как бы страшно нам самим не было относительно возможных реакций нашего человека. мы должны быть надежными, потому что правда означает надежность. Да? Например, если маленький ребенок спрашивает у нас да, там, ну, там, что стало с моим близким да, к примеру, то мы должны сказать правду обязательно что стало. Уміть підтримати його. Тому що інакше з э, цією реальністю він може не справитися. Якщо да? ми будемо його обманути, то кому ж він тоді взагалі може вірити в тайні? Тобто це найважливіше. Да. Не придумувати якусь да. казку, а казати людям навіть тяжку, але правду. Да. А як бути з людьми, які, яким потрібно сказати, що вони втратили близьку людину? От, наприклад, у лікарні вже поранена людина, і їй потрібно сказати тяжку правду. Як бути в такій ситуації, якщо немає психолога поряд? Якщо є, наприклад, поряд друг, а він має сказати людині гірку правду? Як правило, е-е проблема виникає в основному у того, хто має це зробити. Це великий страх, це відчуття відповідальності і опасення, що е-е така новина визове, ну, визове да? Здесь нужно понимать, как, как, как надо действовать. Да? С человеком надо быть рядом, желательно все время, да? если, если его состояние вызывает опасения. Но правду нужно говорить. Почему? Потому что умалчивание и неизвестность, тревога о возможном да, э, э, несчастье она вызовет еще худшие последствия. Это я вам говорю точно. Вот. Другой вопрос, как это сказать? Я могу предложить только нашу помощь, да, методическую практическую. если какие-то серьезные ситуации возникают, мы можем приезжать, у нас достаточно много волонтеров и достаточно много подготовленных опытных волонтеров, которые уже работают с утратой и, или эти люди с большой практикой своей. Вот. Я могу оставить наши телефоны и просто призывать жителей да, обращаться, если у вас возникает такая необходимость в нас. Наталья, вы стикалися с такой ситуацией? от волонтеры, что потребно было людям не сказать какую-то тяжкую правду, как вы дело? Честно говоря, нет. Пока еще на счастье, И на так. счастье, да, действительно хочу сказать, что врачи, начиная от административных руководителей, те, которые, и заканчивая нянечками, удивительные вещи, то есть когда у меня спрашивают, мол, я хочу прийти, я хочу посидеть там и так далее, я говорю, вы придете, вы приходите, возможно, человек, ну, если человек захочет с вами общаться, пожалуйста, можете, можете прийти, но вы будете поражены тому, насколько в наших условиях, в наших больницах э, человечно, относятся к каждому раненому, каждому, каждой просьбе. Пусть эта просьба будет, люди разные, пусть эта просьба будет сделана 10 раз на день. Девочки улыбаются, девочки, девочки женщины, бабушки, все же разного возраста персонал, который работает в больнице, насколько доброжелательно относятся к каждому. Я за все время не слышала ни одного негативного можно ответа на вопрос можно вы разогреете капельница закончилась поменяйте все моментально клянусь я сама такого не ожидала то есть мы как-то привыкли ко всем негативным явлениям у нас в больницах там и так далее тем не менее то что мы видим вот сейчас то что отношение к нашим ребятам на всех паразит всех паразит это такой позитивный момент да. еще да? Те, що поранені, мають таки... такий людяний прийом в нашому місті. А що mm. до центру допомоги у Волоському? Оці розкажіть, будь ласка, що ви знаєте, там потрібна допомога. Зараз нас дивляться люди, і вони можуть допомогти. Я думаю, що, напевно, ви знаєте більше, да? Ну, mm. well, я тоже знаю буквально німного, тому що это, е, на самом деле центр помощи, е, переселенцам. Это там на базе бази летнего, летней базы создан небольшой центр, куда сейчас э, предлагают на время поселиться женщинам с детьми там, и так далее. Я знаю, что там есть проблемы. Э -э -э туда пом помогают, туда привозят многие вещи, именно волонтерские. Вот. Есть вопросы административные, но эти административные вопросы, я знаю, они уже заданы, и, и на них и и постараются ответить. Олена, что до персонала, Чи там квалифицированных психологов, лекарей? Я знаю, что вот недавно наши специалисты, именно нашей службы, психологической кризисной службы Днепропетровска, поехали туда. И, по-моему, вчера, если я сейчас не ошибаюсь. И побывали, увидели, посмотрели. Там нужны психологи, нужны детские психологи и воспитатели. То есть люди, которые работают там, в этом центре, да, в Волоском, они патриоты, они работают очень много, да, они стараются как-то как удержать всю эту структуру, да, вновь созданную. Вот, их, конечно, нужно поддержать. Вот, я думаю, что опять же целесообразно гражданам, которые желают, да, у которых есть возможность, у которых там находит это в сердце отклик, выходить в Фейсбук, искать Марианну Лапину, да, которая психолог этого центра, и предлагать помощь. Я думаю, что Марианна, если она не занимается вопросом, там, допустим, еды, да, или там, Ну, воды. люди занимаются разными вопросами. Я думаю, что психологи это отдельная группа, которая, да, да. Если есть желание присоединиться. Ну, вы... Марианна может просто э, сказ сказать, mm -hmm. да, кому обратиться. Нам mm -hmm. нужно общаться друг с другом обязательно. Mm -hmm. ну, можно, можно на Фейсбуке есть и моя страничка. Можно мне задавать вопросы, я постараюсь направить туда, куда будет необходимо. Пожалуйста. Я дуже дякую за те, що ви розказали про поранених, про їх потреби, про допомогу. Бо завдяки вам підтримується їх психологічний в першу чергу, так, настрій, а вже медичний персонал робить свою справу. Дуже дякую нашим глядачам. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була волонтер Наталя Макуха і також кризовий психолог Олена Подолян. Дуже вам дякую. прямо зараз сюжет, після якого ми повернемося на майстер-клас.